Всем привет. В общем, такая ситуация. Что-то начало стучать в ходовке. В общем, начал копать. Взял монтировочку. Начал стабилизатор пробовать шатать. Короче, это не он. Стойки стабилизатора. В общем, нормально. Но гремит, конечно. Думаю, может, рейка. Хотя вроде недавно менял рейку. Нормальная рейка. В принципе, целая. Начал рычаги дергать, смыкать. Начал смыкать. Вот это вот заметил. Хотя я менял сайлентблоки новые. А еще я заметил, что на вот этих задних сайлентблоках тоже выработка. Хотя их менял новые. В общем, рычаг люфтит как хочет. Я брал вперед-назад. Шатал. Колесо вперед-назад ходит туда-сюда. И плюс сайлентблок просто разбился. У него видно посадочная вон щель. Люфтит. По поводу вот этого. Сейчас посмотрим. Колесо так не люфтит. А ну-ка. Да нет. Не, нормально. А этот люфтит. Как раз у меня правая сторона и подстукивает. Ну, видно здесь. Очевидно, просто вот какая щеляка. В общем, либо на рычаге уже просто уже разбито все. Либо такие резинки уже продают. С резина сарая. В общем, буду сейчас что-то придумывать. Так как ездить невозможно просто. Тарахтит, тарабанит, блин. Ужасно. То есть я уже просто... Это сейчас я просто открутил еще. Но до открученного я пробовал нажимать на рычаг. Вот так вот. Он вперед, вот так вот хорошо ходит. И с колесом. Колесо тоже вперед-назад. И плюс здесь разбито. В общем, буду исправлять. Ну, грохот, конечно. Такой противный в кузов отдает. А здесь, в принципе, мне посоветовали подложить куски ремня ГРМ. Открутить и поподлаживать. Но я не стал под вот эти вот сайлентблоки. Они, в принципе, я их шатал, они нормальные. Не разбитые, в принципе. Там сильно не видно. Плохо видно очень сильно. Ну, в общем, там я их шатал, они просто жестко стоят. А вот эти заразы, две новые, конечно, ну это еще ладно, но вот это вот, конечно, это уже прям, я не знаю, или дорабатывать рычаг, наваривать, обваривать это все дело, или сейчас какую-то резину наматывать, пробовать, зажимать это все дело. Буду не снимая рычага это все делать, в принципе. Сейчас 10 минут 8 буду заниматься этим делом. Все мокрое, капает лужа у нас, зима такая хлипенькая. В общем, все вот это вот лужи. Весь мокрый, закапанный. Ну, придется будет делать. А что делать, раз уже взялся? Хотя можно было и завтра, ну. Это такие вещи, которые, если не справишься, и спать спокойно не будешь. В общем, как-то так. Всем пока.